Юрій Романенко, політолог, добрий вечір, пане. Юрій. Ну я знаю вашу думку зовсім. Ну я одразу скажу, що Майкл сказав, що ні про яку третю світову йтися не може. Хоча я одразу можу так само нагадати, те, що сказав пан Турчинов: що такі дії Російської Федерації у Сирії це реальний і дуже небезпечний крок у напрямку провокування глобального військового конфлікту з можливим використанням ядерної зброї, це говорить секретар РНБУ. Ваша думка стосовно третьої світової, тому що ми ж зарядили і опитування глядачів. Наскільки вона можлива? Тут, тут є отакі думки. Можемо подивитися, наскільки є можливий початок Третьої світової через події в Сирії. І от 43% вважають так, ні 57%. Ну я хочу огорчити, якби как бы, тих, хто думає, що третя мирова війна, це от. война, которая, которая начинается там как э, Первая мировая война там и так далее. Она, Третья мировая война уже идет как процесс, который связан со сломом существующей системы. Этот, основания этого процесса закладывались на протяжении нескольких десятков лет. И по большому счету она стартовала в 2011 году в военно-политической форме во время арабских, с момента старта арабских революций, арабской весны и в массе конфликтов на, в Африке еще. Потому что там было несколько переворотов, которые отражали Борьбу с одной стороны Запада, с другой стороны, э, скрытое столкновение с Китаем э, в, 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 с третьей стороны, это Россия, которая была таким джокером, который метался между Китаем и э, Западом. При этом Запад сам ну, не, э, не имеет как бы четко консолидированной позиции. Но ну, я имею в виду большой Запад, Штаты, Европа, Япония, Южная Корея, Австралия это все большой Запад. Израиль это тоже большой Сейчас Запад. мы повернемся до этого. В нас там на картинці війна світів, якраз пуску цих російських ракет з Каспійського моря на Сирію. Але тут я вже згадував про це тепер час, очевидно, показати. Це відео, яке є в російському там Ютубі, і там важлива є озвучка. Зрозуміти, це не наше відео, це mm -hmm. відео, яке було поширено. Зараз увага на екран. Ну, от власне це озвучка. что що видео покладено, как вы розумієте, там видео користувача на Ютубе русский Иван Патриотович. Понимаете, мы на самом деле, вот, когда смотрим на эту картинку, то э, мы вовлекаемся в тот дискурс, который задают россияне. А в этом дискурсе масса интересного. Ну, во-первых, были ли на самом деле эти ракеты, которые шли с Каспия э, в сторону Сирии? потому что технически им было проще осуществить, ну если они хотели очень там нанести удары по ИГИЛу либо там по позициям сирийской свободной армии, то у них там есть группировка бомбардировщиков, которая находится непосредственно. Мы рядом. с Майклом это говорили, он да. сказал, что это эффектный кроклыш да. для зарады эффектного. Да, абсолютно. То есть как бы на самом деле здесь есть только один зритель для вот этого для вот этого шага. Это Штаты и Европа, которым, ну опять таки большой Запад, которым показывают что э, вот мы можем так. И задумайтесь о своих э, северных и южных флангах НАТО. Задумайтесь о Прибалтике. Задумайтесь о Румынии, где разворачиваются элементы Про. Вот и э, мы готовы как бы пойти намного. То есть Путин повышает с помощью таких вот э, эффектных э, блефовых шагов, потому что применение авиации на самом деле это тоже блефовый шаг, поскольку принципиально он, они не могут изменить там ход событий, поскольку. Видите, вот карт, да. Да. На, я, на я, я просто не, я могу на нее смотреть, потому что я во многих местах был сам. Я По бы, поэтому я представляю. В чому сутність цієї карти? Тут є все розписано, де війська режиму Хезбула, фронтальнусара повстанці, іділ. діл фронтальнусра повстанці. Ну, то, бачите, там досить така завжди, коли дивишся, ти. не розумієш, кто с кем для чего есть видоинфографика, которую сделали BBC, кто с кем воюет в Сирии, кто а, там а союзник, здесь, а кто є А здесь, есть, в, этой, в этой инфографике еще нужно наложить, кто поддерживает какие силы извне, извне и, и тогда вы еще больше запутаетесь, потому что окажется, что те силы, которые поддерживают вот все вот эти вот как бы игроков на сирийском фронте, они между собой могут находиться в союзнических отношениях при этом. або, потя... або, або может быть и в Да. про а, це ге це да, да, в инфографике да, да, BBC да. я потом могу достать там. Показати, просто ми не можемо її в ефірі показати по це бісі, розумієте? No. Тут є важливішим, от що який нюанс, і очевидно, якщо ви говорите про третю світову, яка триває на вашу думку, вже Вона розворачується, просто вона, вона розворачується зразу в нескольких аспектах: в економічному, в ідеологічному. це ідеологічна війна, і поміло всіх прочих аспектів, це ідеологічна війна. Не тільки згадайте про ціну на нафту і газ і про це говорили там аналітики в Росії, про те, що. Ну, вони ж зацікавлені, в здорожчені. Удари російської авіації. Тепер дивимося, по чому, в які точки б'є російська. Це от, жовтим це газові ну, газогони, а синім це нафтогони. Власне, вдарено по нафтогону, як ми бачимо, одному, та? там, де є ліп, і там всі ці от угу. удари це російські удари були. І от по, по, по газогону. Отак, от. Тут, как вы видите, и идил немає, то есть, это плюс энергетическая война. Не игил вот здесь вот, игил туда, чем дальше, тем больше игил. Вот здесь вот в основном э, сирийская оппозиция, вот это вот умертвие, ну, как ее называют. Игил вот здесь вот только вот он, они сегодня, кстати, на два километра. Не, я скажу, удары, удари, йдуть идут по нефту і и газогону. Ну, они не били, я не думаю, что они били по нефти и газопроводам, потому что на самом деле стратегической роли они не играют там, такой принципиальной. На мировых рынках это слабо отражается, потому что ну, Сирия была на самом деле является относительно слабым добытчиком нефти и поставщиком нефти. Поэтому в этом плане это принципиально ни, ни, ни на что не влияет. А вот на позиции сирийской оппозиции, сирийской, сирийской свободной армии, вот это, это влияет. Потому что сегодня ИГИЛ расширил свое присутствие в Алеппо на 2 километра. Они, они осуществили рывок вперед. То есть происходят странные вещи. Как бы. С одной стороны Россия говорит о том, что они зашли сюда для того, чтобы добить ИГИЛ и не дать ему возможность распространиться а параллельно происходит распространение Пусть зоны влияния. Покажите, по каких точках ударили вот эти вот Каспийская флотилия, по, по яких, а по, мы не знаем, куда каких по б... позициях идил. Один, од... Мы не знаем, куда била Каспийская флотилия. Мы знаем о том, что они нанесли удары из, из сообщения российских СМИ и вот этих видеороликов Министерства обороны. Как один из российских, значит, там фейсбучников написал, что куда ракета упала, там мечта бегил. Вот. То есть мы интерпретируем вот это вот, вот это вот событие, исходя из той картинки, которая нам подала, нам, нам была подана российская сми потому что ракеты падали ночью там даже появились э, такие ролики что как ракеты пролетают через курдистан и кто-то снимает но при этом никто не задался мыслью а как они могут быть сняты э, на видео в принципе если они летели ночью а там четко видно что это происходит днем то есть разворачивается огромный пласт такой пропагандистской кампании вокруг этого всего и на самом деле неважно куда они там падали неважно неважно откуда они ну важно откуда Никуда не стреляли потому что джейн сказала например что британская джейн сказала влиятельно как бы там агентство когда сказали что они стреляли с средиземного моря где есть группировка российского их российского иноморского флота и это тоже как бы еще одна такая версия интересная всего происходящего там важно то что путин играет на создание вот этой вот картинки важно то что путин повышает ставки важно то что запад продолжает не мычать и очень серьезно Озабать, как они к этому говорят, мы серьезно озабочены, вот, управлять серьезную озабоченность. Вот, и это усиливает разногласия внутри вот этого вот Большого Запада. Потому что мы сегодня видим заявление Юнкера относительно того, что нужно каким-то образом находить э, э, взаимодействие с Россией. Да, но, да, она проблемная, сложная страна, но мы должны преодолеть разногласия, несмотря на давление Вашингтона, что вообще, в общем-то, э, прозвучало очень эффектно. І контроверсійна учитывая близькі отношення штатів і Європейського Але Союзу? Найважливіше в цьому питанні це вже останнє, тому що маємо звільнити студію. Бо громадський схід надалі. Шкода, що ви затрималися в Корках там в Києві. Але Не. чим це завершиться, на вашу думку, якщо ви вважаєте, що третя світова вже триває? То до якого результату це може дійти? Тобто це буде без гарячої фази, тому що зараз ми бачимо гру м'язами, причому грають м'язами як НАТО, так і Росія. Росія так от ефектно запускає щось. НАТО розміщує свої озброєння там в країнах Східної Європи і так далі. Это увеличится, это будет увеличивать конфронтацию на вот таких региональных площадках, как Сирия и, в принципе, Ближний Восток. Это однозначно будет бить бумерангом по российской экономике и по России. Это однозначно будет усиливать напряженность в других регионах. Мы уже видим, что русские говорят, что они будут заходить, возможно, будут заходить в Афганистан, как минимум будут наносить авиационные удары. Это будет отражаться, опять-таки, в Африке и в других точках, где есть напряженность между различными игроками. Это будет отражаться на Украине и, в принципе, на Восточной Европе, поскольку... Вообще вот в ход событий он говорит о том, что в любой момент может быть потеряна управляемость ситуации. Потому что до, ну, до сегодняшнего момента худо-бедно каким-то каким образом удается разруливать вот эту вот, вот, эту вот нарастающую конфликтность там и переносить с украинской площадки напряженность на сирийскую площадку. Потом, возможно, сирийские площадки перенесут на какую-то другую. Но учитывая все больше и большее количество игроков, которые вовлекаются вот в эту игру, то может произойти то, что произошло в 2014 году после убийства. Франца Фердинанда, когда, в общем-то, никто не собирался из больших держав, не собирался э, воевать, вот из-за того, что убили Франца Фердинанда. Но повышение ставок в, в ходе обмена ультиматумами привело к тому, что с какого-то момента они не, не смогли удержаться от вхождения в лобовой конфликт. И началась Первая мировая война. Поэтому на самом деле, несмотря на то, что мы смотрим за всем происходящим как в кино, как на кино такое вот большое захватывающее кино, но мы должны понимать, что мы непосредственно участники этого, этого кино. И в любой момент мы можем стать такими же, мы, более того, мы, мы и есть такими же несчастными, как и сирийцы. Просто у сирийцев масштаб того ада, который там происходит намного больше, чем, чем у нас. Вот. Поэтому я думаю, что в конечном итоге это все закончится сломом существующей, существующих мировых институтов. Появится, если мы не скатимся ядерную войну. Понимаете, но я думаю, что все-таки мы не скатимся в нее. Но в любом случае, произойдет слом существующих глобальных институтов, будет переформатирована ООН, и появится что-то другое, будет зафиксировано. Вот эта двойственная позиция штатов и Китая, которые по сути находятся в спарке и взаимозависимости, и как бы Россия не пыталась там оторвать китайцев от, от большого запада, и, и сейчас им это не удается, потому что китайцы слишком осторожны. И придерживаются стратегии, которую Ликван Ю незадолго до смерти охарактеризовал так: в ближайшие 50 лет Китай будет улыбаться. Вот китайцы улыбаются и пытаются. Наростіть як не шкода, наростіть завершити вес. нашу бесіду. На По, жаль, Тому, як поэтому будьте бдітельними. Ні, я маю на увазі, що не востаннє тоді. Ми з вами зустрічаємося, да. тому що я розраховував на більший час в ефірі. Насправді Ну, Ну, таке життя. Да. А це значить нам життя. Каже, що ми побачимося, побачимося ще раз. Э, дякую за те, що ви долучилися.